Сегодня Всемирный день поэзии, и это праздник не только для тех, кто сплетает строчки воедино, а и для тех, кто просто наслаждается этим искусством. Одесса – это город, о котором написали бесконечное число стихов, и у многих горожан есть свой любимый стих о жемчужине у моря. «Прощай, свободная стихия, последний раз передо мной ты качешь волны голубые и блещешь гордою красой». Пушкин. Многие даже вспомнили стихи Тараса Шевченко. Радует, что молодежь узнает великого поэта не только по изображению на купюре, а и по его строкам. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Говорят, что все стихи так или иначе написаны о любви. И те, кто испытывали искренние чувства, в каждом из них найдут хоть частичку себя. А кто-то просто не может забыть ярких мгновений. «Поцелуй был такой глубины и силы, что мертвых пронзил во мраке могилы. Поцелуй возвратился горячий глубок, в губы живых лихорадил и влек. Поцелуй был слишком велик для губ, он чувствовал это, вонзясь вглубь. Тот поцелуй, который привык выкапывать мертвых и сеять живых». Пушкин, Франко, Жванецкий и другие классики впечатляют далеко не всех. Некоторые люди нашли свои любимые строки еще в раннем детстве. А ведь действительно, для кого-то лучшим стал первый услышанный стих. «Представить невозможно, поверить нелегко. Жует корова сено, а дарит молоко». Хороший стих никого не оставит равнодушным. Именно поэтому этот праздник будет жить всегда. И в этот день хочется пожелать каждому найти по-настоящему свой стих, который станет отдушиной.